Настал самый важный этап сборки мотора – это установка ГБЦ. Но все гладко не может пойти, шпильки не закрутились. При сборке блока первым этапом идет дефектовка. И в эту дефектовку входит проверка всех резьб. Но этот блок мне привезли уже готовым, и я как-то упустил этот момент с дефектовкой, и вот теперь попал. Самое время поставить ГБЦ, а одна шпилька у меня не вкручивается. Притом со шпилькой все нормально, с резьбой... С резьбой, наверное, что-то не так. Резьба в блоке под болты крепления ГБЦ имеет редкий размер М11 с шагом 1,25. Мечик под такой размер найдется не в каждом наборе. И, конечно, в моем комплекте мечиков нужного не нашлось. Благо, друзья выручают. Мечик я нашел. Такие операции лучше проводить на перевернутом блоке, чтобы вся стружка выпадала наружу. При сборке мотора самое главное – это чистота. Резьба готова. На этот раз мне повезло. Шпильки должны вкручиваться в блок двигателя вручную, на полную длину резьбы. Теперь можно установить направляющие головки блока и окончательно закрутить крепление ГБЦ. Аккуратно смазываю шпильки пастой против задиров. Она всегда идет в комплекте со шпильками АРП. Смазку нужно наносить только на резьбу. Без применения инструментов вкручиваю шпильки в блок до упора. Важно проверить, чтобы они закрутились одинаково. Все должны быть одной длины. Затем маленьким ключом их надо зафиксировать. Теперь можно поставить прокладку ГБЦ. Это пятислойная металлическая прокладка, кстати, тоже оригинал Mitsubishi, идет взамен заводской паранитовой, которую я бы не рекомендовал ставить даже на стоковый мотор. Вот этот вид блока с торчащими шпильками и без ГБЦ мне нравится больше всего. Есть в нем какая-то мощь и технологичность. Ну что, все шпильки промазаны. Теперь можно поставить ее на место.
Добавлю еще красоты мотору. Ставлю усиленный ремень ГРМ. Тут придумать что-то сложно, все делается по мануалу. Метки распред валов сошлись, метки масляного насоса и программной пластины коленвала также на своем месте. А натяжку ремня показывает гидронатяжитель. При правильной натяжке фиксатор гидронатяжителя свободно двигается. Делаю несколько оборотов коленвала и проверяю все метки. После вращения всего механизма ГРМ фиксатор также остается свободный. Теперь можно затянуть окончательно все оставшиеся болты и гайки, в том числе и финальная протяжка шпилек ГБЦ. А вот он, медный спрей. Бумажную прокладку дроссельной заслонки ставлю тоже с его участием. Механизм терморегуляции мотора. Термостат ставится, конечно же, клапаном вверх. А теперь можно соединить мотор с коробкой, но сначала сцепление, маховик, корзина и выжимной. Болты маховика ставлю на фиксатор резьбы. А для центровки диска, кстати, подходит направляющий от таза или от таза. Несколько усилий, и если сцепа отцентрована, то все встанет быстро и ровно.
Вот такой получился мотор. Когда я начинал снимать видео про этот проект, я думал, что серия про мотор будет самой скучной и неинтересной. В итоге это уже 5-я серия про сборку двигателя, и я очень надеюсь, что все они получились информативны и интересны. Я очень не хотел, чтобы эти видео были похожи на руководство по сборке мотора, но в результате все равно получилось нечто подобное мануалу. Далее я приступлю к работам по кузову. Наконец-то поставлю мотор в машину. Еще не заведу, но все-таки уже будет под капотом. Ну а я жду ваших комментариев. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, задавайте вопросы. Всем удачи, всем пока.